Батурчик, привет. Батур. Че, нормально? Короче, 5-й день на бережочке. Тусуемся. Решили вот такой костерочек развести неплохой. Двухэтажный. Разожгли. Отдыхаем. Покушали, чайку попили. Сейчас стемнеет, лампочку включим. И, короче, продолжаем отдыхать. Вечерок такой, волна бьет. Дождик немножко подкапывает. Ну, возле костерочка сядем, тепло сейчас будет. Если нет, то матрасик вон накачаем. Ляжем, полежим на матрасике. А потом в палаточку и спать. Вот такие дела. Это наш часто используемый инвентарь. Фонарик. Репелленты эти. Газовая горелочка. Мусорное ведро. Хорошо отдыхается. Уже лето началось. Собаки нагулялись, устали. Знаешь, мне это просто от нечего делать. Просто вот чем-то надо. Всем ПТ. Не то, что даже